Народ, это вторая часть. Кажется, у нас сейчас получилось. Вроде чего-то получилось. Ты нафиг резинку! Я фольгу кинула. Yes. Вот эти их поджигай все. Сволочь, ты все закидываешь. Нет. Народ, у нас тушит костер. Наконец-то! Спустя полчаса. Нам кто-то тушит костер. Если ты дебил! Когда у нас кончатся все спички, нам придется зажечь самую большую. Да. Или же попереться опять к Насте. Ксюха, бумагу. Подпаливаем бумагу. Народ! Огонек! Маленькие кусочки бросай. Все. Ребята, у меня глаза слезятся. Жопа. Поджигай эту палку. Палку поджигай. Пытаюсь, спички хреновые. Одну дай. Народ, у нас кончились спички. Ксюх, вот так вот можно использовать. Вот что у нас получилось. Вся фольга-то куда? Вот, народ. Самое чистое место. Спичка! Народ! Это последняя спичка! Ребят, я выжил! Я